Sur la ville, les premières impressions sur la ville, c'est d'abord la grande qualité du site et du patrimoine, que ce soit le paysage, l'urbanisme ou l'architecture. Самое первое впечатление, что город очень красивый и очень интересный с точки зрения пейзажа, именно в самой планировке города, градостроительной как бы ткани и архитектуры. Par exemple, ce rapport de la ville à la nature, avec la rivière. Например, что очень красиво здесь это вот пейзаж, и с точки зрения вот река вписывается в ландшафт. Вот очень красиво, да, ландшафт. Mais également la nature dans la ville. Но также, что важно отметить, что в городе есть какие-то парки, озеленение. Ou la possibilité de retrouver un agrément végétal dans la ville. И что, может быть, сейчас не так много, но есть большой потенциал для того, чтобы развить вот это. Например, par exemple, tous les quartiers avec des maisons qui ont un jardin. вот, например, если вы знаете, вот когда у вас стоит жилой дом, часто за ним есть дворы. Да. И вот это потенциал для развития, так, например, озеленения в городе. Ou derrière les façades de la rue, on peut trouver des jardins à l'intérieur. И вот, что там можно, да, например, делать сады, что это большой потенциал. Ma deuxième impression, c'est que c'est une ville un peu endormie. Второе впечатление о городе, первое впечатление о городе, что он немножко такой уснувший город. Все медленно, мало народу. Et je trouve que cette opportunité qu'elle a, cette richesse qu'elle a en elle, il faudrait la révéler, la mettre en valeur. И он говорит, что вот этот весь потенциал, который есть в городе, немножко уснувший, есть большой потенциал для того, чтобы все это пробудить и восстановить как-то заново. Et ça repose sur la population, sur les personnes. И это как бы в том числе работа жителей города. То есть вы видите, как следствие того, что в городе, скажем так, все замедленно и уснуло, и мало движений, вследствие того, что, значит, проблематична ситуация с экономикой, Я думаю, не совсем то имел в виду, когда он говорит про уснувший город. Это вот именно про уснувший потенциал, про уснувшие возможности, которые есть, но которые вот надо пробудить. Вот в этом смысле, а не в том, что... Parce que les paysages, la ville et l'architecture ou les jardins, ils ne vivent pas sans les gens. C'est les gens qui les font vivre. И что, например, вот про вторую фразу, то, что этот потенциал может быть пробужден жителями, потому что вот город, пейзаж, архитектура, это все живет как бы вместе с жителями. Это не может быть без жителей существовать. Justement, j'ai trouvé une réunion à l'université, je crois que c'était hier soir, non, avant-hier soir, qui était très dynamique parce qu'il y avait beaucoup de personnes qui s'exprimaient. И он говорит, вот как раз я посмотрела, как люди участвовали вот в этом совместном ателье, как называлось, совместное проектирование, и что люди все, да, ему показалось, что люди как раз очень активно выражали позиции свои. Et j'ai trouvé peu d'endroits dans la ville, où on est dans la ville ici, j'ai trouvé peu d'endroits où il y ait des personnes au contraire dynamiques. Вот во время этого собрания он нашел, что люди были очень активны, но когда вот так вот гуляешь по городу, очень мало таких мест, где можно вот встретить жителей, которые публичное пространство, где можно было что-то вот обсуждать, например. J'ai été déçu, par exemple, c'est un pays qui a la réputation d'avoir une grande richesse agricole. Et j'ai été déçu de voir les petits marchés qu'il y avait. Он говорит, например, еще что он был удивило в городе,
так как скорее Россия впечатление за границами такое, что это страна с большим сельскохозяйственным как бы, производством, но, или там с фермерской какой-то историей богатой. Но вот здесь, например, в городе мы вот зашли на один рынок только, который называется женский рынок, и что как-то очень мало как-то рынков, и что вот тот рынок, который был, он... Да, культура рынков, я согласна абсолютно, культура рынков на Западе. Par exemple, il y a une rue piétonne qui est la rue du commerce. И вот, например, торговая улица пешеходная. Ou la place avec la statue de Lénine. Или вот и площадь там со статуей Ленина. Ou la place avec le château d'eau. И площадь с водонапорной башней. Qui sont des espaces dans la ville qui sont au centre de la ville. И это вот такое центральное место в городе. Et j'ai trouvé qu'il y avait peu de personnes. C'était... И что это место, вот это самый центр как бы города, исторический, в том числе и многим жителям воспринимается как центр, я так поняла, он очень пустой, пустынный. Ушли, вся коммерция оттуда ушла где-то около 7 лет назад. Раньше это было полностью все закрыто магазином. Je viens de dire que tous les commerces sont partis d'ici il y a 7 ans. Ouais. Да, это точно проблема. Ça se ressent beaucoup. И это очень чувствуется. Après, on a trouvé des petits endroits agréables comme le Gênes ou le Love Café, mais c'est vraiment des petits endroits. А потом все-таки в городе, к счастью, сохраняются какие-то места и приятные, вот, чтобы, допустим, пойти выпить кофе, вот здесь, или там Джем, кафе, вот. Но их очень мало. Вас не отвели на пабе, вас не отвели на... Вы были на женском, вот здесь рынок, да, духовый рынок остановился весной в другом месте, вас не отвели на рынок. Вот, dit que en fait, il y a le marché qu'on a visité, c'est pas le marché le plus important, il y a un autre marché. J'ai compris qu'il était là-bas. Потом мы уже видели сегодня его, что рынок есть еще один, но у нас просто такая программа, что мы не успели посмотреть. Mais il faut que j'aille le voir. Хотелось бы посмотреть, если у нас будет время, что мы пойдем. Да, у нас на самом деле у администрации часто очень, ну это какой-то последние годы, поверили, лет 30, вот эти вот рынки, которые в Западной Европе специализируются в конкретных местах, вот они есть там, и они зачем работают, там можно выпить, покушать и все остальное сделать. У нас, конечно, с этим немножко проблематично, но тем не менее. Они делают в формате ярмарок на весь город, растягивают на всю улицу. Вот нам интересно, как мнение специалистов, все-таки, как вот считает Антуан, логичнее было бы сделать все-таки какие-то дислокации конкретные, где бы люди знали, что это такой современный рынок, куда можно прийти, купить экопродукцию, она у нас очень развита, вокруг лица, агропромышленный кластер очень приличный, и там второй завод в стране с авторами. И как бы этих положений нет. Простите, я перебиваю, грузовиков со светлой. Да. И, соответственно, мы пытаемся сейчас каким-то образом бизнес привлечь, чтобы они вкладывались, но просто вопрос в том, что вот да, вот этот формат потребления сельской продукции у нас как бы непонятно как развит, и если Антуан выскажет свою точку зрения как профессионал на этот счет, я думаю, с ним считаться. Ярмарки 2 раза в год, как часто они их делают постоянно. Это на самом деле, ну как бы они пытаются, скажем так, таким образом привлечь какие-то ивенты, провести, привлечь народ. Но вы же понимаете, что если делать каждую неделю, это все растягивается, рассеивается. Лучше сделать раз в месяц, грубо говоря, но как-то так. Ce qu'il dit au fait qu'ici, c'est vrai qu'il y a toute une région par l'agriculture, etc. Et malheureusement, c'est vrai, les marchés qui sont présents, ils ne sont pas vraiment de qualité. Oui, mais en revanche, ce que le pouvoir municipal fait, qu'il y a des foires, et en fait, mais ce n'est pas ponctuel, ce n'est pas localisé. C'est, on va dire, des événements qui prennent pratiquement tout le centre de la ville. Un peu comme un marché. Une grande foire. Oui, je pense que c'est assez régulier. En fait, c'est pas une ou deux fois par an, mais c'est plusieurs fois par an, ou genre une fois par mois. Et justement, je voulais vous poser la question, qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce qu'à votre avis, c'est mieux de développer le marché, par exemple, qui soit par exemple en ville et de qualité, où tout de suite, tous les, par exemple, les gens qui travaillent dans l'agriculture, ils savent qu'ils peuvent vendre leurs produits ici dans ce marché, avoir un endroit. Mais est-ce que vous pensez, vous? Il n'y a qu'une idée. Moi, je suis convaincu qu'il y a une vraie économie possible, une vraie vie locale et économique autour des produits de bonne qualité. Вот Антуан говорит, я не совсем правда успела перевести, что вот это на самом деле, то, что касается все сельскохозяйства,
агрикультуры. Это очень интересное Ah, направление для развития, и это именно с экономической точки зрения это может толчок развитию города дать. mais avec des qualités, des produits biologiques, des produits de bonne qualité qui attirent les gens. Но нужно тогда продавать очень хорошего продукцию, очень хорошего качества продукцию. Например, вот то, что их называют во Франции био, это эко-продукция. Вот. On a des exemples de villes où, en France où il y a un marché couvert toute l'année et des marchés dans la semaine qui sont dans la ville. И во Франции они как бы вот по поводу вашего вопроса, они как бы совмещают эти два решения. Очень много примеров во Франции, которые удачно работают. Это когда, например, в городе есть вот локализованный рынок, например, крытый, который все знают, и который всегда открыт. И, допустим, раз в неделю они все-таки организовывают рынок, который вот типа ярмарки, который выходит на улицу. Et parce que ces marchés servent de vitrine à tout le pays, à tous les producteurs. И это вот местные вот фермеры во Франции, то есть этот рынок используют как некоторую витрину своей продукции, что очень важно, чтобы они имели такое место. Les personnes de tout le pays viennent là pour se former. И это очень люди этим активно пользуются, которые живут, например, в этом городе, где есть этот рынок, потому что они знают, что там теперь смогут купить продукцию хорошего качества. Смотрите, такой вопрос. Я немножко не успела промониторить ситуацию с, скажем так, страноустройством Франции, но насколько мне известно, там тоже у вас есть разделение на муниципалитеты, ну, там образно выражаясь. У нас сейчас просто в городе такая ситуация, что как бы район, который раньше всю жизнь принадлежал городу, и все наши старые фабрики, табачные, прочие промышленные производства, это как бы диверсификация агропромышленного бизнеса помещиков, которые жили здесь. А сейчас это развили. И, соответственно, вся вот эта агропромышленная тусовочка, она в городе не собирается. И как бы я вижу в этом проблему, то есть из-за чего как бы город беднеет. То есть это два разных муниципалитета, и нам вот интересно, как это происходит на Западе. То есть, например, есть Бордо, есть там провинции, как я понимаю, вокруг, или это все под одной, как бы, скажем так, дислокации происходит, либо единый центр подчинения, или какой-то комференции взаимодействия, то есть, чтобы мы могли каким-то образом понять, как нам. Просто уточняешь, когда вы говорите развели, это имеется в виду разделение между двумя Да, муниципалитетами? мы теперь разные, мы друг другом, ну просто это одинаковые структуры с одинаковыми полномочиями. То есть это все как бы официально город Елец, как какие-то муниципальные структуры города Елца, или это Елец и Липецк, я не знаю. Да, это как Елец и Липецк. То есть есть Елецкий район, это один муниципалитет, есть Елец, это город. И несмотря на то, что большинство фермеров, которые производят продукцию в Елецком районе, они живут в Елце, как бы все вот эти вот агротусовки, все вот эти вот агрособытия, продукция, все остальное презентуются не в городе. И как бы, ну это такая политика, из-за которой, да, получилось, что вот возникла такая проблема. Нам интересно, как бы, насколько это вообще по градоустройству во Франции. Et le sujet, en fait, pourquoi, ça peut expliquer pourquoi ça se passe comme ça ici à Elette, et vous voulez avoir votre avis. Parce qu'en fait, ce qui se passe, qu'il y a beaucoup effectivement de production locale, tout ce qui est agriculture, des légumes, etc. Mais en fait, administrativement, maintenant, ça se sépare un peu. Parce que c'est comme s'il y avait deux municipalités. Et avant, en fait, toutes les fermes, je sais pas, tous les producteurs locaux, ils se unissaient, et c'était une seule municipalité qui gérait ça. Maintenant, en fait, il y a deux en fait, points importants, et du coup, les producteurs locaux, ils ne présentent pas ce qu'ils produisent ici à Elette, mais ailleurs. Ah. Et donc, ils disaient comment ça se passe en France. C'est la première question. C'est parce qu'il faut travailler avec la chambre d'agriculture. Il y a une chambre d'agriculture qui réunit les responsables de l'agriculture, et il y a une chambre de commerce qui réunit les responsables du commerce, et ils mettent en place, ils ont construit par exemple un marché local où les gens vendent directement leurs produits. И вот во Франции такие проблемы решаются при помощи вот то, что называют коммерческая палата, или как это назвать? Орган специализированный. Она существует коммерческая по торговле, вот, которая отвечает, и сельскохозяйственная. И вот они занимаются тем, такие структуры, которые занимаются как раз тем, чтобы соединить вместе вот всех как бы, такие вещи.
про тех, кто производит продукцию, тех, кто их продает. Qui est une ville du nord qui a une très mauvaise image parce que c'est une ville industrielle noire. Во Франции есть город, который называется Кале, который находится на севере Франции, и у него, у этого города, очень плохая репутация, потому что это очень промышленный город. И вот, не знаю, на севере Франции, вы знаете, многие промышленности закрываются, и вот там есть такие депрессивные города. Ils ont fait un musée très moderne de la dentelle. И вот они там открыли музей, Très contemporain. который посвящен Non, mais кружевам, le musée est потому что они contemporain. делают там кружева. Et dans le musée, il y a tous les ans des expositions qui sont importantes, qui font que les gens viennent de Paris en train pour voir l'exposition. И вот в этом музее он пользуется успехом, люди даже из Парижа приезжают, потому что он очень современный, он там организует выставки интересные. Par exemple, разбор примерно. ils font venir un célèbre styliste en lui disant « Vous faites une exposition cette année et il y a un événement qui fait que les gens viennent. » И они приглашают для большой выставки, они приглашают какого-то известного дизайнера, который делает проект для вот этой выставки, и это притягивает большое количество людей. Moi, je crois beaucoup qu'il faut regarder ce qui marche ailleurs pour s'en inspirer. И Антон говорит, что ему кажется, что важно смотреть то, что как бы пример изучать, которые хорошо работают где-то в другом месте, в других странах, чтобы вдохновляться. Mais c'est vrai qu'il faut créer une synergie, il faut créer un mouvement. Ну вот нужно все-таки создавать синергию. Я все поняла. И какое-то, чтобы было какое-то движение, вот динамизм, да. Правильно ли я понимаю, что он считает, что все-таки ангелы бренда, то есть люди, которые вдохновляют то, что ты делаешь, это самое большое вообще основной пик, на котором держится развитие города. А уже после архитектуры... D'après ce que vous avez dit, je comprends, vous voulez confirmer, et vous pensez que c'est surtout les gens qui font changer des choses. C'est comme Il faut faire venir des gens compétents. Ou développer les compétences locales, et c'est les deux. Были люди, и вот нужно либо привлекать тогда людей, даже, может быть, извне, которые могли бы такие проекты делать, либо, может быть, брать людей, которые здесь в gороде существуют, у которых есть идеи уже, либо даже если нужно, можно и обучать. Il y a d'un côté les gens compétents, de l'autre le système politique, administratif qui les accompagne et pas qui les bloque. И нужно, чтобы вот эти вот проекты, которые вот продвигаются, нужно, чтобы они были поддержаны администрацией. Ни в коем случае нельзя, чтобы администрация блокировала эти проекты. Да, у нас раньше с этим проблемы были. Я понимаю. А как вы считаете, у нас, к сожалению, сейчас демографическая проблема, потому что самое большое поколение, мои ровесники, конечно, все уехали. Соответственно, естественно, на эти места приезжают мигранты. Я думаю, что очень похожая ситуация во Франции, вот мнение Антуана на эту тему. То есть, может быть, все-таки найти ресурс развития в миграции. То есть, если мы не можем вернуться обратно к тех людей, которые уехали, значит, наверное, нам нужно ориентироваться на тех, кто хочет сюда приехать. То есть, кого-то же мы должны привлекать, правильно? Les gens de sa génération, en fait, ils ont quitté la ville, mais par contre, il y a toute une vague de migration de migrants en ville qui arrivent, qui sont arrivés sur place. Et il dit, dans ce cas, peut-être que vous en pensez, on doit, si on ne peut pas attirer les gens, faire revenir des gens qui sont partis, on peut peut-être chercher des initiatives Il n'y a pas de... Oui, tout à fait. Qui sont arrivés, да, конечно. Mais il ne faut pas hésiter à se faire accompagner par, comment vous dire, il faut la compétence locale, c'est la première. Все равно, да, конечно, но все равно нужно всегда базироваться на том, что существует действительно в городе, компетенции, которые существуют уже в городе. Et après, il faut soit il faut faire fonctionner des réseaux. Затем нужно, например, либо включать связи, какие-то отношения. Soit on fait fonctionner des relations, soit il faut de temps en temps appeler des vedettes pour dynamiser. И, например, либо на местном фоне все эти отношения развивать связи, либо даже чтобы привлечь людей, приглашать
известных каких-то персонажей, каких-то событий. Par exemple, quelqu'un d'Elets qui a réussi ailleurs, on lui dit, ben toi tu viens d'Odin Coulmer. Например, может такие же, если мы знаем кого-то, кто родом из Ельцана, кто сделал хорошую карьеру или там какой-то интересный проект, его можно пригласить в город для какого-то мероприятия. Да, у нас сейчас с этим проблема, почему-то у нас, мы надеемся, поскольку ситуация поменялась, у нас новый губернатор, новый мэр, мы надеемся, что ситуация изменится. А вообще почему-то у нас не было в моде людей, которые достигли успеха в других местах, переключать с таким же дипломом дома обратно. То есть как-то вообще не сочеталось, не ревновали, что ли. Уехала, молодец. Maintenant, ça change parce que le nouveau gouverneur de la région et le maire, c'est quelque chose qui était élu il n'y a pas très longtemps. Mais avant, il y avait un problème parce que justement, on ne cherchait pas les gens qui ont réussi pour les inviter en ville. S'ils venaient, l'accueil n'était pas toujours très chaleureux parce que peut-être il y a une concurrence. Non, au contraire, il faut créer une émulation. Et par contre, ce que vous dites est important, c'est que vous avez souvent, en France, on a le niveau local, le niveau régional qui est là, et le niveau national qui est encore au-dessus. Et souvent, il faut qu'on demande, vous avez ici le projet, ce projet, il va demander, il faut qu'il appelle les trois en financement. Il faut mutualiser. Он говорит, что важно во Франции также вот система, естественно, есть государственная власть, региональная власть, муниципальная власть. И если есть какой-то проект на уровне города или муниципальный, то мы должны, чтобы его, допустим, осуществить, не только обратиться к региональным или муниципальным властям, но как бы пытаться на все уровни. Parce que s'ils voient que ça marche, que le niveau local est accompagné, que l'initiative locale est accompagnée par la politique locale, il y a déjà des bonnes conditions. Если уже хотя бы есть поддержка муниципальных властей, это уже очень важно, уже есть хороший старт. À ce moment-là, ils ont besoin de faire des exemples au niveau régional. Donc ils vont appuyer, et au niveau national, ils se disent, ah, il y a la commune, il y a la région, ouais, pourquoi pas. И вот тогда, например, региональные власти смотрят, хорошо, очень прекрасно, у нас в Ельце есть хороший проект, и надо нам показать, что мы можем такое развивать, они начинают поддерживать этот проект, и, соответственно, потом государство смотрит, вот регион активно развивается, есть интересные проекты, давайте мы поддержим регион. Souvent, vous avez besoin de connaître les personnes qui sont dedans, parce que souvent, on a besoin de connaître les personnes qui sont responsables d'un sujet, ou qui sont compétentes sur un sujet, pour les toucher directement, et pas toucher de manière anonyme. И он говорит, правда, что чтобы такое работало, чтобы облегчить финансирование, часто нужно, чтобы кто-то из муниципальных властей знал лично какого-то человека. Или, например, у нас это вообще всегда только работает, конечно. Вот именно на региональном уровне, соответственно, на региональном, чтобы была связь с людьми, которые отвечают за проекты на государственном уровне. То есть во Франции это тоже... Et ensuite, il y a une chose qui marche aussi, c'est qu'il faut mutualiser les ressources et il faut diffuser, informer, faire connaître. И он говорит, что очень важно, что не только объединять все наши возможности на локальном уровне, и еще и потом об этом рассказывать, эту информацию как можно больше распространять. Quand je prends l'exemple des vignerons qui font la promenade avec le repas, Вот когда он, например, говорил о примере вот этих виноград, я поняла, прогулок, да. Il y a tellement de monde qui demande, il y a tellement de personnes qui veulent venir parce que ça marche très bien, parce que c'est très agréable. И вот сейчас очень огромный спрос на это мероприятие, очень много людей хотят посетить его. Ils ont été obligés de doubler, de le faire 2 fois. И они в итоге пришли к тому, что они делают вот теперь 2 раза в год. Ils sont obligés de faire des tours, enfin, d'organiser pour que les gens ne soient pas tous ensemble. То есть это такие проекты могут быть очень успешны. Правильно ли я понимаю, что таким образом смывается граница, размывается между провинцией в классическом ее понимании, да, потому что, как обычно считается, вот я живу в маленьком городе, у меня нет возможности, нет ничего. А с появлением такого рода проектов, как он сейчас описал, да, человек, который производит какое-то небольшое винное или какое-то другое производство на локальном уровне в деревне,
становится как бы потенциально известным на всю страну, и как бы смывается вот эта граница того, что можно, что не можно, и таким образом к нему со всей страны приезжают люди, может быть, даже из-за границы, и смывается вот этот вот момент, когда молодые люди выбирают, что лучше жить там, где больше движа, там, где, ну, как бы, в столицах или в провинции, таким образом, как бы мы можем привлечь компетенции. Правильно? Я понимаю, что это Est-ce que tu comprends bien que en fait, ça peut permettre en quelque sorte d'effacer les frontières Oui. dans le sens, par exemple, si quand on dit nous on avait par exemple dans une petite ville, comme Illet ici, et que du coup là ça nous donne la possibilité du coup de voir, de sortir Oui. dehors de ses limites, sortir de de sortir chez de la région, Et la- et la- et après même Oui, dans tout le pays. d'être au-delà, connu dans le pays. d'être connu Mais au la- pays. la- Et que du coup, ça peut permettre aux gens jeunes et dynamiques de rester dans la petite ville pour ne pas aller ailleurs à Moscou, dans le pays. Mais ce qu'il y a, vous avez aussi un autre atout à Elets. У вас еще другое вот преимущество в городе, Il paraît que les réseaux sociaux marchent très bien. что в городе была очень активная социальная жизнь, вот то, что нам говорили, на вот именно в социальных сетях все происходит. Ну, это связано с тем, что у нас сейчас такая ситуация, что те институты, которые должны выполнять эту функцию, работают плохо. С вами сейчас встречают судья, а должны встречаться журналисты, у нас два телевидения. Почему вообще вас должны караулить, ходить по улицам и бегать за вами? Этого не происходит. Это происходит во всей стране, не только в Вильнюсе. L'étude que fait Rescola, par exemple, sur la ville, c'est comme il faut qu'elle se transforme dans des explications, montrer, savoir regarder, comprendre. Parce que ce que vous dites, c'est culturel. Он говорит, что такое тоже ситуация, например, такое событие, которое здесь организовано с школой, целью этого должно быть еще людей как бы объяснить, их слушать людей и им пытаться как-то вот их сделать более чувствительными к таким сюжетам. Et ils ne comprennent Это pas, культурное что-то. ils ne comprennent pas que le pavé est intéressant parce que il faut leur expliquer que derrière les pavés, il y a la ville d'autrefois, il y a de l'histoire, il y a un savoir-faire, il y a des matériaux locaux, il y a toutes des choses qui... moi, quand je fais souvent des études, quand on a fini, on me dit « Ah oui, vous nous avez appris à regarder, on ne voyait plus ». La plupart des gens, ils ne voient pas. Он говорит, что, например, вот, когда мы что-то делаем, вот, например, вот с этими каменными мостовыми, то мы должны не просто так сказать, что вот, ну, вот надо их делать, не надо их разбирать, мы должны объяснить почему. Мы должны сказать, что за этими вот камнями стоит другая история города. Нужно людей как бы научить это увидеть, к этому быть чувствительным. Например, он в своих проектах очень часто сталкивается с тем, что люди в итоге потом, когда то, что это получится целая объяснительная как работа с людьми, и они часто говорят, вы нас научили заново видеть наш город. Vous avez ceux qui connaissent, il y a ceux qui comprennent, mais même parmi ceux qui comprennent, il y en a qui, quand on étudie, on se rend compte qu'il y a une valeur qui est forte, mais qui est complexe à comprendre. Et ça, il faut arriver à rendre les choses simples quand on les exprime. И очень важно, потому что, да, конечно, есть компетентные люди, вот, например, архитекторы, которые занимаются реставрацией и так далее, у которых есть знания, и они даже могут это много что понимать, но как бы важно, чтобы это было очень, чтобы еще суметь это объяснить и передать эти знания каким-то образом. C'est tout un travail, c'est un travail de médiation, de communication. Целая работа коммуникации, Il faut que les gens, ça devienne leur, s'approprient cette culture. Нужно, чтобы они это почувствовали своей культурой, как своей частью своей истории. Ils sont pas idiots, hein, c'est des gens simples, c'est des gens ordinaires, mais il faut. D'ailleurs, ils ont leur culture et il faut la développer. Il faut leur montrer, leur apprendre, en fait, qu'ils voient eux-mêmes l'intérêt. Что вот благодаря такому действию, это, конечно, могут быть обычные люди, там, не очень образованные люди, но они не глупые люди, то есть им можно показать это, и чаще всего вот, они способны это увидеть. Le patrimoine de la ville, c'est quelque chose d'un peu compliqué. Une ville, c'est compliqué, parce qu'une ville, c'est des gens qui vivent. C'est un groupe social qui vit dans un cadre urbain.
наследие, вот как бы то, что историческое, вот памятники в городе. В принципе, город это что-то очень сложное в какой-то момент. И наследие также. И вот в городе есть люди, которые в нем живут. Et ce qui est compliqué, c'est que quand on fait un plan où on va mettre en valeur la ville, parfois ils ont l'impression qu'on va faire un musée, qu'on va la mettre sous cloche. И как бы вот люди, с одной стороны, вот физически вот этот город, и иногда, когда мы делаем какой-то проект по реставрации вот архитектурного наследия там, города, его валоризации, у людей может сложиться впечатление, что мы хотим этот город посадить под какой-то колпак, Alors что que в нем ничего нельзя будет делать. alors que c'est pas ça du tout. Il y a l'histoire, et cette histoire, on la conserve, mais pour faire la ville de demain, pas pour faire la ville d'hier. И надо понимать, что когда вот мы отвечаем, мы говорим, да, что вот есть в городе эта история, но мы как бы ей интересуемся не для того, чтобы создать, над эту историю использовать, чтобы создать город для будущего, а не для того, чтобы сделать город для прошлого. On ne peut pas vivre comme au 19e siècle, il y avait beaucoup de misère au 19e siècle. Мы не можем жить как в 19 веке, было очень много бедности и нищеты в 19 веке. Il y avait des bourgeois, il y avait des gens riches, mais il y avait des gens très pauvres. Были, конечно, вот городские жители, Qui n'avaient pas d'eau, pas d'eau chaude, et surtout pas d'eau, qui n'avaient pas de sanitaire, on imagine. Enfin, et donc maintenant on dit il y a un intérêt parce que c'est l'histoire, on est issus de cette histoire tous. On se construit avec l'histoire. Mais on va dans l'avenir, c'est pas dans le passé. И, например, про 19 век еще раз, что говорить, что просто были богатые люди, а были очень бедные люди, которые жили в очень плохих условиях, у них не было ни электричества, ни даже воды. Но, и, в общем, надо понимать, что вот эту историю вся, которая была, то есть мы не хотим людей вернуть в 19 век, понятно, что мы хотим взять эту историю и дальше с ней идти, и дальше с ней развиваться. Après, il y a quelque chose qui est difficile ici en Russie, c'est que souvent le patrimoine, on l'a démoli, reconstruit. Очень тут в России более сложная история, потому что наследие это что-то было, например, памятники, какие-то участки, которые мы разрушаем, а потом заново построили. Et c'était des constructions neuves qui ressemblaient à l'autre, mais ça ne pouvait pas être la même. Что и мы иногда придумаем, что вот это вот как бы новодел, то, что мы заново построили, оно не имеет такой же ценности. Ну, у нас с этим, да, я согласна. Ну, Ленин, например, il y a des personnes qui le font. То ли его оставлять, то ли нет. Je dis pas que c'est tout le monde. Je dis que c'est dans la culture du service des monuments historiques où on a tendance à refaire à neuf. Да, что не везде, но часто такое, что мы памятники архитектуры в России, как бы реставрация рассматриваем, ну давайте сейчас снесем и перестроим заново с новыми материалами. Quand vous avez un objet original, c'est pas pareil que quand c'est une copie. И надо понять, что здесь вот, когда у вас есть какой-то аутентичный материал, там здание какое-то, это не одно и то же, если мы все сломаем и перестроим. А вы часто такое встречали? Оригинал, да, часто такое. On va prendre une robe du XVIIIe siècle ou une vaisselle, une porcelaine du XIXe siècle. Если мы возьмем какое-нибудь платье 19 века или посуду, нет, это понятно, вы можете даже c'est pas pareil que l'imitation. Et c'est la même chose pour l'architecture. И для архитектуры это то же самое. Смотрите, Et ça c'est parfois compliqué parce que cette architecture elle a quand même des défauts qu'il faut corriger. Je parle pour le confort. Например, в чем сложность с точки зрения архитектуры, что часто старая архитектура, она не очень комфортабельная для жизни. Почему не сказала трехметровые потолки? Да, но, например, за коммуникации могут устаревать. То есть надо тогда такие проблемы решать, il faut trouver le bon équilibre entre conserver et mettre en valeur et pouvoir utiliser, pouvoir au jour d'aujourd'hui. И нужно найти вот гармонию между тем, чтобы вот, как бы, сохранить здание, его как-то немножко корректировать, чтобы его можно было использовать комфортабельно в настоящей жизни. Prenons un exemple. Vous voyez, là, un exemple, en face, toutes les fenêtres sont en PVC. Sauf une qui est marron. Il y en a une qui est en bois, les autres elles sont en PVC. C'est pas difficile de comprendre que la fenêtre en bois,
elle a une authenticité que n'a pas la fenêtre en PVC. Несложно понять, что вот деревянная рама, деревянное стекло, она имеет больше интереса, чем пластиковая рама. Par contre, comment on fait une fenêtre en bois pour qu'elle soit confortable? Но нужно сделать, как мы делаем деревянную вот эту оконную раму, такой же комфортабельной, как эта пластиковая окно. Si, on sait le faire. И на самом деле, on sait le faire. можно это сделать. Ну, то, что можно, мы знаем, но... Mais il faut expliquer aux gens que Но нужно объяснить людям, что вы можете это сделать. Вы можете не ставить пластиковые окна, а починить Здесь ключевая проблема в деньгах. Правильно ли я понимаю, с точки зрения того, что Антуан знает приблизительно, я думаю, экономику этого всего, вот как мне объясняют специалисты, с кем я консультируюсь, что то есть у нас мнения делятся. Кто-то говорит, что проще построить новое, чем вот это вот все делать, потому что дороже, в плане того, что проект, это все, у нас проекты строят громадных денег, я не знаю, кстати, как на Западе, иногда больше, чем положено денег на ремонт здания самого непосредственно. Вот. И есть вторая точка зрения, которая часто мне сейчас достаточно застройщики рассказывают о том, что реально, если подобрать, сопли, например, да, что идентичное по цене окно деревянное можно вполне себе позволить. Просто люди, которые в этом вообще не разбираются, естественно, с точки зрения того, что их еще пытаются коммерсанты каким-то образом нагреть, они берут максимально дешево. У нас не такой экономический уровень, чтобы мы сейчас могли там какие-то моменты. Поэтому тут либо должна быть, может быть, какая-то поддержка государства, финансовая, частичная, например, вы там ставите какие-то окна, мы вам там по 30% оплачиваем или там 50%. Или все-таки уже современные технологии позволяют говорить о том, что реконструкция на самом деле не дороже, чем новое строительство. Ligue peut-être ici on pense souvent que c'est lié avec le problème d'un manque d'argent en fait. Oui. Et que souvent on pense que en fait, mettre une fenêtre en PVC c'est beaucoup moins cher que mettre une fenêtre en bois. Et en fait, puisque les gens ne sont pas sachants, et par exemple, c'est que j'ai entendu deux avis, il y a les constructeurs, les gens du bâtiment qui lui disent que en fait c'est plus moins cher de tout démolir et tout refaire, ou il y a une autre partie qui dit non, en réalité c'est pas ça, il faut réparer, et que ça coûte moins cher que faire n'importe quoi. Ce qui coûte cher, c'est démolir. Он говорит, что то, что дорого очень стоит, это какие-то вот разрушения. Это разрушит глобальное. Quand est-ce que vous savez que c'est du patrimoine? Comment vous le voyez que c'est du patrimoine? Как вы можете, как вы видите, что какое-то здание, например, вот памятник, архитектура, это... Moi, je peux vous le dire. Я могу ответить на этот вопрос, если вы не знаете, как это описать. Vous voyez как определить, что как вы понимаете, видите, смотрите здание, ведь это памятник. Это что-то vous voyez que c'est du patrimoine. Mais oui, mais vous le voyez, quand ça a disparu, vous dites, mais j'ai perdu quelque chose. Он говорит, что да, конечно, это же уникально, но мы еще часто даем отчет, что что-то было ценное, когда мы это теряли. Vous ressentez ça, la perte d'une chose. И мы к этому люди на самом деле очень чувствительны, когда мы что-то теряем, люди способны это понять и увидеть, почувствовать. Donc il faut trouver les moyens de bien communiquer ces choses-là pour que la culture se développe. Et c'est un travail long. То есть людей можно им объяснить, что, например, вот эту пластиковую раму, что на самом деле там лучше оставить деревянную, ее починить, потому что их надо просто им надо это объяснять. И что люди со временем это услышат. Mais si on parle vraiment des questions d'argent, qu'est-ce qui coûte plus cher, qu'est-ce qui est moins cher? Parce qu'elle, c'est pas, en fait, c'est ça. Non, en fait, si vous voulez, le bilan écologique d'une menuiserie en PVC est très mauvais. C'est la pire des choses qu'il faut faire pour le développement. Вот, например, с точки зрения того, что мы тратим на обогрев помещения, пластиковые окна очень плохо. То есть, если, например, вы даже Quand il y a un incendie, il y a la fumée qui empoisonne les gens et il y a les verres qui tombent sur les pompiers qui les blessent. Например, вот если, не дай бог, в здании случается пожар, то вот когда пластиковое окно горит, это очень едкий дым. Parce que ça fait du chlore et c'est du poison. Который очень плохо для здоровья людей. И, например, там, это стекло разбивается, может ранить пожар. Les Allemands ont interdit les menuiseries en PVC sur tous les bâtiments publics. Parce qu'il y a les pompiers qui refusaient d'intervenir.
потому что пожарники отказываются en cas d'incendie. случиться заходить в такие дома. La menuiserie en bois, si elle est produite localement, vous utilisez du bois local, vous faites travailler des ouvriers locaux et vous pouvez la réparer. Вот деревянные рамы, например, кроме того, что они более экологичные, да, они, например, еще вы их делаете из локального, вот из дерева, которое прорастает, вы производите вот здесь на месте, то есть это еще мало того, что они еще стимуляция производства. То есть если они даже, может быть, и стоят дороже, но вот Et je peux vous montrer. мы потом выигрываем. Кажется, что есть проблема с Et qu'il y a un problème aussi, et qu'il y a un problème de voiture. И есть проблема с парковками, с машинами, Да, у меня второй вопрос был. Le commerce en premier, on m'a dit qu'il y avait 2 centres commerciaux en périphérie. А вот ему сказали, например, что на периферии города есть 2 больших торговых центра. Et quand vous avez une ville qui a une capacité économique qui est définie, vous pouvez pas, si vous créez des pôles commerciaux à l'extérieur, vous videz les commerces du centre. Это большая ошибка, потому что когда у нас есть город, и мы делаем большие торговые центры на периферии города, автоматически центр просто покидает коммерцию. Но это неграмотный менеджмент городской, да, мы абсолютно согласны. То, что разрешили это сделать, пришли крупные федеральные сети, типа там ваши Ашаны, и начали давить. Je sais. Им же выгоднее, да, чтобы это в моле было. Mais la municipalité, il faut qu'elle encadre ça pour éviter. И вот это задача муниципалитета с этим бороться, и чтобы как-то это кадрировать, чтобы так не появлялось эффектов. Par exemple, dans le plan d'urbanisme, on peut définir des rues avec commerce. Например, в строительном плане можно определить улицы, на которых будет коммерция, Et on impose que ce soit un commerce. и мы можем обязать, чтобы в этом здании была быть только коммерция. Sinon, on ne peut rien faire. И Ou c'est un другого commerce. ничего нельзя сделать. Et comme ça, on fait Коммерция, revenir это du commerce. ничего. Такой еще вопрос. Et il faut travailler avec la chambre de commerce. Enfin, il n'y en a pas ici. Вот у нас, например, согласно генплану, всю жизнь это была улица торговая, здесь возможна коммерция. Бизнес отсюда уходит, потому что ему выгоднее в других местах. Хотя, тем не менее, несмотря на то, что у нас здесь как бы захолустье сейчас в центре, все равно квадратный метр стоит очень дорого. У нас квадратный метр стоит приблизительно как в Липецке. Вот. И сейчас я говорю, вы сразу перейдете, чтобы в контексте поняли. Вопрос может заключаться в следующем. Какие существуют форматы привлечения бизнеса? Может, например, как в Сицилии сдать дом за рубль, чтобы они его отреставрировали, потом 50 лет в нем работали? Или вот что? Как нам, чтобы бизнес увидел здание старинное в плохом состоянии, зашел туда и работал, и сделал его, и при этом какой-то выхлоп получил? Mais le livre, historiquement, là, la rue, c'était des commerces. Même maintenant, il y a des commerces. Mais en fait, Non, il n'y a pas que des commerces. non, mais Quand on a compté, quand on a fait le tour de la rue, il n'y a pas que des mais commerces. je pense que la commerce, elle est partie de ça, parce que ça coûte cher. Et comment on peut justement attirer les commerçants? Qu'est-ce qui peut les motiver pour revenir dans la zone historique de la ville? On fait des opérations de redynamisation commerciale, mais on le fait avec des commerçants. Нужно проводить программы по родинизации города. Родинизация? Нет, правильно, вы используете. On le fait avec les chambres de commerce. Во Франции это делается в этой коммерческой палате. Я вот в России тоже не знаю. Мы загуглим, все найдем. Et on se rend compte que on a le même problème qu'ici. Les centres, les zones périphériques économiques, commerciales, elles vident les centres. И во Франции такая же проблема, что периферийные центры коммерческие могут сделать так, что центр исторически теряет коммерцию. On a un exemple qui marche très bien, c'est les petits casinos. Это один из примеров, который хорошо работает, это маленькие казино. Petit казино, это супермарché казино. Les petits, non, pas des supermarchés, des petits magasins. Да, petits magasins. C'est-à-dire que маленькие бутики хорошо работают. Quand la population revient dans la ville, когда жители возвращаются в город, vous restaurez les logements. Вы делаете работы по реставрации домов. Pour que ces logements soient agréables, il faut qu'il y ait des rues qui soient agréables.
чтобы, например, тогда вот мы приводим в качество жилье вот в центре города. Et il faut que vous donniez envie aux gens de venir. Donc il faut faire des logements au moins aussi bien et mieux qu'à l'extérieur. Вот в чем проблема, да, что нужно, чтобы вначале нужно вернуть жителей, чтобы коммерция сюда вернулась. А чтобы вернуть жителей, нужно привести качество, чтобы достойное было качество жилья, и жизнь была более комфортабельной. То есть мы приходим к жилью. Je suis sûr qu'il est plus agréable d'habiter un appartement dans la ville avec un jardin dans la cour plutôt que d'habiter dans un immeuble à l'extérieur. Антон говорит, что я уверен, что вот на самом деле здесь жить в городе, в центре города может быть намного приятнее, с домом, и у тебя вот сзади, допустим, сад, на участке, чем где-то в периферии вот наших этих жутких. En plus, vous avez moins besoin de la voiture si vous avez des commerces à côté. И вот если у кого-то, я так понимаю, почему он говорит, что если вы вернете жителей, то коммерция сама сюда придет. C'est là que la ville, c'est un organisme, on dit complexe, parce qu'il faut qu'il y ait des services de proximité, qu'il y ait un boulanger, qu'il y ait un boucher. Où est-ce que vous trouvez un boucher ici? Например, город, вот почему говорим, что город это сложная структура, потому что нужны вот жители, нужны разные функции, например, булочная, мясная лавка. Здесь, например, где вот вы видите булочную, там мясную лавку? Il faut de la polyvalence, qu'il y ait beaucoup de services différents, proche des gens, près des gens. Comme ça, там разные магазинчики маленькие, реально там, где живут жители. Et quand on voit qu'on a réussi quand il y a les magasins qui reviennent. И тогда, когда вот мы создали, то есть когда вернулись жители вернутся в город, тогда и коммерция сама подтянется. Mais il y a un effet des deux, c'est-à-dire que les magasins donnent envie aux gens de venir. Но надо понимать, что на самом деле и магазины тоже, если мы создаем какую-то, например, коммерческий там лавочек много, то и жители сами тоже, то есть это работает в двух направлениях. И жители привлекают коммерцию, и коммерция привлекает жителей. Donc, en général, on dit que la première politique, la ville, elle met en valeur les espaces publics. Первое, что нужно сделать, это привести в порядок все публичные пространства в городе. Les propriétaires privés, ils remettent en qualité les logements. Владельцы вот жилья должны привести в порядок их жилье, например, даже исторически. Mais ça demande des efforts. Par exemple, quand on rentre dans les cours, qu'est-ce qu'on trouve? Du béton, du bitume, des voitures. И, например, это, конечно, требует усилий. Даже, например, вот здесь в городе заходим, в любой двор, мы видим двор полностью бетонированный, там стоит машина, какой-нибудь гараж, что это очень, не очень привлекательно. Il faut enlever ces voitures des centres, du milieu, pour refaire un agrément des jardins, des arbres. Он говорил, создать там приятные пространства, там вот эти парки, сады какие-то, вот в этих вот. Il faut donner envie aux gens d'être là. Нужно людям дать желание тут жить, как бы мотивировать. Donc il faut qu'on travaille sur l'habitat privé. Нужно, чтобы вот мы работали на публичном пространстве, над жильем, en faisant des incitations, en faisant des logements plus confortables. Что нужно для этого создавать более комфортабельное жилье в центре, например. Il y a des endroits où on a envie d'y habiter parce que bon. Et à côté de ça, l'espace public et après le commerce pour la proximité. C'est compliqué, mais il faut travailler sur tous ces registres. Et je pense qu'à Elez, il y a aussi à travailler sur la voiture, sur la circulation. Vous avez des voitures partout, elles se garent partout. Je ne suis pas sûr qu'il y ait suffisamment d'autobus et de transports en commun. Ou du moins qu'ils ne soient pas toujours très agréables. Parce que si vous faites par exemple un tramway ou des bus qui sont confortables et qui sont là souvent, les gens les prennent. Например, если вот вы делаете, как город может сделать общественный транспорт, который комфортабельный, например, во Франции, например, с трамвайными линиями или с автобусными, и как только этот транспорт комфортабельный, люди начинают пользоваться. Et vous pouvez mettre la voiture un peu sur le côté. В таком случае это позволяет, например, машины вывести немножко из центра города. Je ne dis pas qu'il ne faut pas de voiture, je dis qu'il en faut moins. А он говорит, что не говорит того, что не нужно машин в центре, например. Нужно их меньше. On a des exemples en France où, par exemple à Bayonne, il a fallu 20 ans
pour réorganiser le rapport de la ville à la voiture, de И la вот во voiture à la ville. Франции есть примеры, которые очень хорошо работали вот в городе Байонne. Понадобилось, правда, много лет, 20 лет, но в итоге они смогли гармонизировать вот пешеходные зоны в центре. Parce que tout le monde veut sa voiture pour aller chez soi, pour dormir, pour aller travailler, pour faire des courses, pour... Людям нужны машины, чтобы там ездить, куда-то там в магазин, и так далее. Est-ce que vous savez combien de temps une voiture passe en stationnement? Вы знаете, сколько машина проводит времени на парковке? Une voiture passe 90% de son temps en stationnement. И что в целом, в среднем, что 90% времени машина стоит просто. Sur 24 heures? Donc, si vous voulez, si vous prenez sur l'année, c'est 90% stationnement. Donc, c'est dommage de mettre des voitures, je veux dire, là où il y a de l'espace public, c'est pas un endroit pour mettre des voitures. Машины, которые 90% времени не используют, что они занимают место вот в общественном пространстве города. Alors, ça ne veut pas dire qu'on n'aura pas de voiture, ça veut simplement dire qu'on l'aura quand on en aura besoin et elle sera dans un espace partagé, c'est-à-dire elle roulera à 30 à l'heure dans les zones où il y a des piétons. То есть понятно, что не значит, что не надо машины, просто надо как-то разумно к этому подходить. Систематизировать, например, выводить, как бы организовывать, допустим, парковки. Да вообще хотя бы просто их организовать. Я понимаю, о чем он говорит, у нас просто нет в центре вообще парковок. Естественно, машины лепят друг на друга. То есть, в принципе, нет зоны, где можно припарковать. Даже шире это вопрос, не только то, что припарковать, а именно потому, что Ici, vous avez... бесполезно занимать общественное пространство машины, которая нужна только 10% времени. Ну, здесь нужно, чтобы машины были только тогда, когда они действительно нужны, чтобы мы ими пользовались. Ну, может быть, Ковшенко в этом поможет. Здесь немножко другая история, к сожалению. У нас, я больше чем уверена, что у нас люди не 10 минут в день пользуются машиной. Они поэтому и не пользуются, что здесь, да. Да, но для этого и надо развивать общественный транспорт. А общественный транспорт – это большие вложения, которых у нас нет, и поэтому мы приходим к тому, что люди ездят на машине. Les gens utilisent la voiture parce qu'ils l'utilisent beaucoup justement parce qu'il n'y a pas de transport en commun. Oui, mais je dis, il faut travailler sur les deux. Администрация района говорят, да зачем нам делать лишний автобус? C'est un vrai projet public. Это как раз C'est un vrai projet d'intérêt public, les transports. Это проект, который может быть интересен городу. Vous avez deux rues qui sont très dangereuses. C'est les deux rues où il y a les deux ponts. Например, мы заметили в лицее две улицы, которые будут очень опасными, очень шумные. Это две улицы, которые ведут на восток. Et là, c'est très dangereux parce qu'il y a trop de voitures et parfois ça va vite. Это может быть очень опасно, машины едут очень быстро. Je vais prendre un autre exemple. Vous avez la place où il y a le château d'eau. И вот кроме того, например, площадь там, где у вас водонапорная башня, она тоже прелестна дорогой. C'est une place où les gens nous disent c'est là qu'on aime bien se retrouver. И, например, часто люди нам говорят, что они видят эту площадь как центр, где они могут встречаться, например. Et bien sur cette place, приезжает молодежь на машинах, там строится. Это вот он сейчас рисковый очень. Вот последний пункт, я сегодня не лично согласна. Если эту ситуацию сделать, то еще как бы немножко ментальность такая. Sur cette place, vous avez le château d'eau qui est là. Et vous avez des voitures là, et vous avez des voitures là. Вот в плане, видите, вот эта водопорная башня, вот тут машины очень быстро ездят. Non, pas là, là ça marche pas, mais ça descend, ça tourne, ça tourne. Alors que si on pouvait mettre les voitures autour, on pourrait avoir une place beaucoup plus agréable. Надо просто, может быть, их пустить вокруг этой площади. Ну, может быть. Вот, и тогда вот это место Je fais exprès de prendre des exemples. Но понятно, что это пример такой конкретный. Но если сделать единый комплекс, я согласна. Non, mais c'est facile à faire. И он говорит, что к тому же это легко сделать. На самом деле, вот такие вещи можно регулировать, просто организует движение в городе по-другому. Никто не говорит, что надо убрать машину. Et vous avez raison de dire que pour que ça marche, il faut que la commune mette en place des transports publics. Но понятно, чтобы вот еще улучшить это все с машинами, нужно, чтобы были общественные транспорт хорошо развит. La ville de Bayonne où ça a marché, Вот город, где во Франции это хорошо сработало. On a fait 4 parkings. Они сделали 4 паркинга. Toutes les maisons sont à 300 mètres des voitures.
все машины в итоге находятся примерно в 300 метрах все жилые дома в 300 метрах от этих парков. Et vous avez des navettes électriques, des petits bus électriques Электрические автобусы, которые людей бесплатные, gratuits Это вот ключевой момент. qui passent toutes les 10 minutes. которые проходят каждый бесплатно, каждые 10 минут. Он говорит, да-да-да, Non, mais согласен il y a- с вами, tout ça est lié. но все это связано. La structure urbaine, la première chose, c'est les réseaux. Первое, что в городе важно, это именно вот техническое все. Voilà. Это первое, о чем нужно Это думать. первое, о чем. Ça, c'est la base. Вот давайте база. как-то давайте прям градацию какую-то сделать. Первое, второе, третье, Par четвертое. exemple, les points comme ça, de façon hiérarchique, premier point, Ben, deuxième, c'est les réseaux, la distribution. первое, это коммуникации. Après, il y a l'organisation des circulations, la Вторая hiérarchie. вещь, это организация вот, транспорта. Après, il y a la base du projet, c'est de donner envie aux gens de venir dans la И ville. Quand même. третий пункт, это C'est offrir un habitat qui soit качество de bonne жилья. qualité. Чтобы Жилых домов. жилых домов, чтобы людей вернуть в город, в центр города. Ça, c'est la base. Il faut Это donner база. envie aux gens de venir. Вот все три проблемы у нас не занимаются. Лет 30 не занимаются. Зато скверами занимаются. Qui a cité, en fait, on ne les traite pas, mais on travaille plutôt on fait des espaces publics comme des Non, parcs, des mais squares. il faut une vision globale des choses. Nous, On peut- ça, c'est un globalement, morceau. Ça, c'est un morceau. Ça, Parce c'est- que si on refait une place et qu'on ne traite pas ici la question de la manufacture, on n'aura pas fini. Но понятно, что недостаточно, если мы, допустим, вот этот проект делали этой площади, но мы не занялись... Ici, il y a Gênes, ici il y a, Да. ici il y a la Вот здесь manufacture de есть tabac là. Это фабрика табачная. Если мы, например, переделали площадь, но не сделали проекты по табачной фабрике, то это не будет работать. Mais par exemple, la manufacture de tabac, c'est une très grande opportunité parce que ça permet de faire un vrai programme qui permet d'amener des animations. Но вот, допустим, программа вот, фабрика, это вот большой, как сказать, это может быть очень хорошее преимущество, потому что можно очень интересную программу создать. Можно, но через дорогу стоят жилые дома вот здесь, у которых нет воды с Mais канализацией. dit en fait, en face, il y a des Ici, il y a- logements qui sont en mauvais état. Oui, mais il faut les restaurer. Ici, il y a Gênes qui marche bien. Ici, il y a un bâtiment qui est quoi, administratif là, c'est un bâtiment, on m'avait dit, c'est un truc soviétique. Là. Здесь какое-то жилье советского периода. Да. Non, mais, И это даже не советского есть. mais ici, par Я exemple, жила вот здесь, в табачной фабрике. je me trompe, ici, non, Voilà. il y a peut-être mais il me semble que là, par contre, il y a un coin calme. Alors, il y a un tracé qui n'est pas très agréable de voirie. Il y a un monument là, je crois, je sais pas de mémoire. Il y a un château d'eau. Là, il y a Boudine, non? Ouais, il y a bon. Здесь вот Шато До, здесь вот памятник Бунина, здесь вот Ленин. Я понимаю, это Non, Lénine, il est là. Non, mais la hiérarchie, c'est la voirie, organiser les circulations et requalifier l'habitat. Et en parallèle à la requalification de l'habitat, la mise en valeur des espaces publics. И он говорит, что вот это, конечно, база, да, вот иерархия, которую он сказал, но параллельно этому все-таки нужно развивать и публичное пространство. То есть это должно вместе все работать. Mais c'est sûr que la voirie, c'est tous les réseaux, c'est la priorité. Но понятно, что вот то, что там коммуникации, вот транспортная связь, Et après, качество жизни, это первое. il faut mettre dans la ville des pôles d'animation qui ne soient pas que des commerces, qui soient des lieux de rencontre, des lieux de culture, de sociabilité. Но потом важно еще, когда мы все это как бы, что создавать вот эти пространства в городе, которые могут быть не только коммерцией, да, но еще местом для обмена, где жители разных социальных групп Par exemple, встречаются. vous avez deux populations qu'on voit, il y a des jeunes et puis il y a beaucoup d'âgés. Он говорит, например, все вот так гуляя по городу, мы видим, что все-таки молодежь, и есть люди, которые в более старшем возрасте. Et il faut faire des choses aussi pour les personnes âgées. Нужно также заботиться о людях пожилого Pas des maisons de retraite, je veux dire des lieux de culture. Но понятно, не надо, речь не идет именно о культурных пространствах для людей пожилого возраста, например, а не для... Il faut leur permettre de rester le plus Ну, мы longtemps. понимаем, конечно, да. У нас И- есть Et parce que souvent, c'est des personnes, les retraités, qui ont du temps. И, например, почему это важно? Потому что люди, которые на пенсии, часто они те, у кого есть время.
Et c'est des gens qui peuvent faire du bénévolat. И Peuvent, это люди, которые могут, например, заниматься какими-то Ils peuvent accompagner un projet. какими-то действиями. Например, они могут быть в центре какого-то проекта, который начинает развиваться в городе. Après, il faut se méfier des idées toutes faites. Ну и потом, конечно, надо в целом быть очень осторожным с какими-то уже готовыми идеями, которые вот такие априори. Et il faut faire attention à une chose, c'est qu'on a un état psychologique, c'est-à-dire que on se met en tête que c'est une ville qui ne vit pas, que c'est une ville qui n'est pas bien organisée, on se met que c'est une ville qui n'a pas d'économie, que c'est une ville... Tout ça, on se le met en tête, on se met dans des conditions psychologiques qui sont mauvaises. Я говорю, что, например, надо вот очень быть осторожным так мнение, когда Ça, мы c'est très начинаем important. сами себя как-то немножко программировать, говоря, что вот этот город, в котором нет потенциала для развития, Il faut amener du вот все так positif. плохо в этом городе. Ментально. Ça, c'est très important. Негативные априори, они очень могут негативно влиять. Répéter, ah, ici on peut rien faire, ah, Говорить всегда, что здесь мы ничего никогда не сможем сделать. ça c'est une chose qu'il faut changer aussi. Et это Vous нужно avez une менять. chose très intéressante, c'est par exemple, c'est l'université. Например, вот здесь в городе есть все-таки университет. On a vu par exemple quand ils ont changé Bordeaux, il y a beaucoup d'étudiants qui sont venus habiter dans le centre. Например, вот что когда во Франции положить, например, когда они провели все работы над городом Бордо, что в итоге это ощутило то, что это привлекло много студентов. Et il y a une nouvelle vie qui est venue. И в итоге получилось, что город обновился. Il y a des endroits c'est les jeunes, il y a des endroits c'est mélangé. Ну да, у нас, к сожалению, был этот потенциал. Когда я училась, буквально 5 лет назад я заканчивала 10 тысяч студентов, сейчас 3. И он говорит, простите, она говорит, что когда она... Ничего страшного. En fait, elle disait que l'université avant c'était beaucoup plus important parce que en fait, quand elle a fini les études, il y avait 10 000 étudiants et là maintenant il y en a 3 000. Oui, Il y mais, a 5 ans. ouais, mais c'est pour ça qu'il faut s'appuyer dessus peut-être pour dynamiser la fac. Может, Pour, нужно вот хотя бы даже все равно, пока он еще есть. Il faut porter des projets. Надо Il faut- все равно какая-то площадка для возможных проектов. les choses, elles ne viennent pas toutes seules. Par contre, si on monte des projets qui ont une qualité, on peut appeler des financements. И вот нужно всегда думать, делать какие-то качественные проекты, потому что именно качественные проекты привлекают людей, привлекают инвестиции. Et on se rend compte que si on a plusieurs projets positifs dans le même sens, on a une synergie. Et les fonds, l'argent, le financement d'État, de la région, de la commune, ils vont sur les actions qui se montrent, sur lesquelles on peut communiquer. Начинаем как мы с одного проекта, это удачный проект, Ну, понятно, привлекается за другом, неудачный паровозик, проект, паровозик, энергия, всё понятно. и потом, что может пойдем работать. On a parlé de beaucoup de choses. Антон, спасибо большое. Извините, что так долго.